Добрый день, уважаемые абитуриенты, наши будущие заказчики целевого обучения, возможно, родители и образовательные организации. Сегодня мы проводим такой вебинар, он будет не онлайн, будет выложен в записи, но мы постараемся разобрать те вопросы, которые у вас возникали. Мы их собрали, сгруппировали на несколько блоков и просто сегодня начнем отвечать на вопросы. Прежде чем начать, я хотела бы еще напомнить, что, уважаемые заказчики, у нас с вами ограничен срок по созданию предложений на портале «Работа в России». Все предложения нужно успеть внести до 10 июня, то есть осталось буквально 10 дней, чтобы потом ваши уже абитуриенты могли увидеть ваше предложение и подать к вам заявки на целевое обучение. Ну и давайте приступим к ответам на вопросы. Сегодня со мной в студии Галина Александровна Саранова, ответственный секретарь Башкирского государственного педагогического университета имени Мифтахиддина Акмуллы. А меня зовут Илюшина Наталья Степановна, я начальник управления рекрутинга и карьерного развития нашего университета. Ну и давайте первый вопрос. Первый блок у нас будет посвящен вопросам регистрации на портале «Работа в России» и вопросам, которые были у заказчиков. Организация сама должна знать, что уже нужно регистрироваться на портале, или же абитуриент должен подойти к потенциальному заказчику и напомнить, что уже нужно зарегистрироваться. Добрый день, уважаемые слушатели. Все организации, которые претендуют на обучение по целевому договору, должны быть проинформированы со стороны Министерства труда, либо центров занятости, и, собственно говоря, должны зарегистрироваться на портале «Работа России», как уже было сказано, до 10 июня разместить свои предложения. Да, здесь тоже очень часто возникает вопрос вот за эти дни у абитуриентов и родителей, как найти заказчика. Здесь, уважаемые родители, либо вы будете выбирать из тех предложений, которые уже будут созданы на портале «Работа в России», вы их будете видеть через госуслуги, причем это будет видеть ваш ребенок через свои госуслуги, не через ваши госуслуги. Ну, либо, если вы знаете, какой организации вы хотите быть целевиком, вы можете действительно напомнить, что уточнить, сделали ли организация публикацию своего предложения на портале. Это вот единственное, что вы сейчас можете сделать. Все предложения абитуриенты увидят только, когда начнется приемная кампания, это с 20 июня. Следующий вопрос. Будет ли пошаговый алгоритм действий, чтобы мы могли переслать их заказчикам и абитуриентам? На всех ресурсах, собственно говоря, размещены пошаговые инструкции. На том же портале «Работа России» для заказчиков разработан подробный алгоритм действий, как зарегистрироваться, как создать предложение. С нашей стороны были проведены вебинары, были предоставлены презентации. Так что, если есть необходимость в дополнительной информации, можете звонить по телефону приемной комиссии, и также перешлем вам всю необходимую информацию и проконсультируем при необходимости. Да, позвольте напомнить наш телефон 287 99 99. Если что, вдруг забыли телефон, не знаете, куда написать, когда заходите на официальный сайт университета, увидите такую желто-оранжевую кнопочку «Абитуриенту», и там можете посмотреть в самом конце страницы все контакты, там увидите, куда нужно звонить, писать, если вы хотите поступить в колледж, куда, если в бакалавриат, специалитет, и магистратуру, аспирантуру. Поэтому не бойтесь, вся информация она в открытом доступе, можно легко найти контакты. Следующий вопрос. Можно ли подать предложение на целевое на портал «Работа в России» школе, у которой нет желающих целевиков? Разумеется, любая школа в качестве заказчика может разместить свое предложение. Не обязательно знать вам, кто у вас заранее, потому что данные на «Работу России» будут общедоступны. Абитуриенты вас найдут сами. Поэтому они откликаться будут на ваше предложение, которое также должно быть общедоступным. Да, тут не бойтесь, даже если нет, действительно, может с любой точки страны поступить какая-то заявка. Следующий вопрос уточняющий такой. Заказчики до 10 июня должны зарегистрироваться или уже полностью пройти модерацию? Согласно постановлению 555 о целевом обучении,
от 27 апреля 2024 года заказчики обязаны разместить предложение о заключении целевого договора до 10 июня включительно, не позже. Изменения, все изменения, которые могут внести заказчики, должны быть произведены до этого срока. После 10 июня никакие изменения заказчики внести не смогут в свое предложение. Да, поэтому, коллеги, А срок модерации в поторопитесь. этот срок не входит. Да, поэтому, коллеги, нужно поторопиться, максимально все свои предложения сейчас внести, чтобы посмотреть, как это все пройдет модерацию, какие вам ошибки, замечания могут указать. Потому что потом останется очень мало времени, и, как всегда бывает, в последний день обычно на порталах таких бывает большая нагрузка, и что-то может работать некорректно. Следующий вопрос, наверное, сама даже отвечу, не раз мы его комментировали. Оплачивает целевое обучение организация или государство? Здесь уже мы много раз и на всех вебинарах, на всех онлайн-днях дверей говорим, что целевая квота, она в рамках бюджетных мест. Никто ни за кого отдельно не оплачивает обучение. Единственное, здесь меры поддержки от заказчика. Это да, а больше никаких финансовых взаимоотношений не предусмотрено. Следующий вопрос. Может ли заказчиком быть администрация, отдел образования? Отдел образования в администрации, как правило, не юридическое лицо. Поэтому заказчиком будет выступать администрация. Но понятный вопрос, что ответственное лицо в администрации будет, разумеется, от отдела образования. Поэтому предлагается воспользоваться паролем и доступом на госуслуги через официальный ключ администрации, перепоручив функции администрирования лицу, ответственному от отдела образования. Так, следующий вопрос. Сколько предложений может создать заказчик? Например, заказчик отдела образования в районе города, и необходимо ему 12 учителей математики. Как быть в этой ситуации? Если необходимо 12 учителей математики, создается предложение, допустим, вы всех учителей хотите обучить в одном вузе. Соответственно, предложение будет одно, а количество договоров в этом предложении будет 12. Если вы рассматриваете вариант, что дети будут учиться в нескольких вузах, соответственно, вы распределяете эти 12 договоров на несколько вузов. Соответственно, допустим, 3 вуза по 4 договора. Итого 12. Так, следующий. Только образовательные организации могут заключить договор о целевом, например, на психолого-педагогические специальности, или могут и другие, например, подведомственные Минтруду, социальные приюты, органы опеки. Если вас устраивает квалификация будущего выпускника, и вы сможете его трудоустроить по данному диплому, пожалуйста, заказывайте где угодно и как угодно. Главное, чтобы заказчик целевого обучения соответствовал нормам, прописанным в законе об образовании для целевой квоты. Ну и здесь главное, чтобы еще заказчик имел регистрацию на портале «Работа в России» и смог это осуществить технически. Других ограничений нет. Следующий вопрос. Если заказчик разместил информацию на портале «Работа в России», любой абитуриент может претендовать на его предложение? Да, разумеется. Поэтому и создавалась, собственно говоря, эта система для общего доступа. На предложение, размещенное заказчиком, может откликнуться любой абитуриент. Так, следующий. Как заказчики поймут, что абитуриент подал на их предложение заявку? Все это будет отображаться на портале «Работа в России» в личном кабинете заказчика. Вообще, да, коллеги, там все относительно удобно сделано, ничего сложного нет. Один раз вы, наверное, пройдете этот путь и будете разбираться уже во всем портале, спокойно сможете работать и со своими абитуриентами, и со своими предложениями. Следующий вопрос. Если абитуриент не поступил по целевому, что должен делать заказчик? Если абитуриент не поступил по целевому обучению, который подал заявку на ваше предложение, соответственно, договор о целевом обучении не заключается, и заказчик остается без целевика.
Да, такая ситуация тоже, к сожалению, возможна, поэтому... Но, с другой стороны, может быть, кто-то все равно другой прошел по конкурсу, и, может быть, кто-то придет. Следующее. До какого числа необходимо заключить договор? Куда принести договор? Договор о целевом обучении заключается после зачисления до начала учебного года, то есть до 1 сентября. И гражданин, поступивший на целевое обучение, уведомляет образовательную организацию, куда он поступил, о заключении договора о целевом обучении с предоставлением его копии. Да, так мы поймем, что все у вас хорошо. Здесь тоже стоит, наверное, отметить, что в случае, если договор не будет заключен, то помним, что вступают в силу штрафные санкции, и мы будем вынуждены отчислить того, кого зачислили. К сожалению, так. Следующий вопрос. Как заключить договор о целевом с желающими поступить в магистратуру? В принципе, механизм тот же самый. Единственное исключение здесь предложения заказчики также размещают на портале «В работа России», но договоры с магистрантами заключаются только в бумажном виде, не через портал. В этом году пока так. Ну и сроки те же, коллеги, также до Сроки 10 те же, июня. Следующий вопрос, последний уже в этой группе. В какой период времени нужно искать целевиков? Интересный такой вопрос. Интересный вопрос, да, в какой период времени. Заявки целевики подают до момента завершения приема документов. То есть, если речь идет о бакалавриате, специалитете, то это до 25 июля. Если речь идет о магистрантах, то это до 18 августа, то есть момент завершения подачи документов. Все заявки абитуриенты будущие могут увидеть и разместить в своих личных кабинетах через госуслуги. Ну, следующая небольшая у нас группа вопросов поступила касаемо мер поддержки. Давайте тоже рассмотрим их. Первый вопрос. Предусмотрена ли стипендия от организации? И если предусмотрена, то сохранится ли при этом стипендия от университета? Обязательна ли стипендия от заказчика? Согласно новому постановлению, для целевиков, которые поступают по квоте, предусмотрены меры материального стимулирования от заказчика или работодателя в размере академической стипендии ежемесячно, в зависимости от успеваемости. Но на стипендию, которую ребенок, то есть зачисленный студент будет получать в университете, меры поддержки никак не влияют. Это две разные совершенно выплаты. Академическую стипендию за успеваемость в университете студент получает от университета, меры поддержки в виде материального стимулирования студент получает от заказчика. Да, может так случиться, что какого-то одного из видов стипендий не будет по результатам каким-то обучения. Успеваемости, да. Второй такой интересный вопрос, но он немножко, наверное, не по адресу. Здесь мы просто подскажем, куда обратиться. Вопрос звучит так. Как оформить меры поддержки детским садам, школам, если нет средств? Вопрос волнует, конечно, всех, потому что достаточно жесткие условия по материальному стимулированию для квотников. Соответственно, рекомендуем обратиться к вашим учредителям с данным вопросом, либо внимательно прочитать постановление и, собственно говоря, тот пункт, который касается успеваемости, и попробовать увязать эти два момента, меры материального стимулирования и успеваемость, в одном договоре. Следующий вопрос не менее интересный. Что будет, если заказчик не будет платить меры поддержки? Будут штрафные санкции, 3 месяца не будет выплачиваться, и гражданин имеет право обратиться в судебные органы за взысканием этих мер поддержки. И здесь, коллеги, мы делали уже презентации, там есть в конце, если посмотрите, слайды по поводу ответственности всех сторон и какие меры взыскания потом к каждой стороне можно предъявить. Поэтому
Можете ознакомиться там более кратко. Ну и, в принципе, в постановлении 555 все подробно тоже описано. Посмотрите, еще раз изучите. Следующие вопросы поступили от абитуриентов, хотя мы на них как бы этот вебинар не рассчитывали, но раз они поступили, мы тоже на них ответим. Первый вопрос: как получить целевое? Здесь идут конкретные специальности, как сделать это со стороны абитуриента. Со стороны абитуриентов внимательно изучить все предложения, размещенные на портале «Работа в России». Еще раз повторяю, они будут в общем доступе и доступны абитуриенту, начиная с начала приемной кампании с 20 июня. Ну и здесь единственное, тоже, наверное, можно сейчас, пока есть время, проверить свои госуслуги, есть ли у вас там подтверждение. Можете пока изучить приложение Госключ, если хотите договор заключать в электронном формате, не в бумажном. Следующий вопрос. Целевое от одного абитуриента одно или может на несколько направлений подать? И если абитуриент поступает по целевой квоте на программы бакалавриата специалитета, то это только одна заявка в один вуз на одно направление. Если речь идет о магистратуре, аспирантуре, то это может быть несколько вузов и несколько направлений подготовки. Да, но здесь вы сможете еще, если вдруг передумали, подать заявку к другому заказчику. Как бы вот это пока идет прием документов. Да, то есть до 25 июля Разрешается. вы можете менять свои заявки в рамках изменения заявления о приеме, но после 25-го у вас останется в любом случае одна заявка на бакалавриат специалитет в один вуз на одно направление. И, кстати, дорогие абитуриенты и родители, здесь подразумевается, что если вы подали заявку, то вы уже гарантируете, что вы точно подписываете потом договор, и вы со своих обязательств не отказываетесь. Поэтому тоже хорошо подумайте, прежде чем подавать свои заявки. Следующий вопрос. Можно ли в договоре о целевой подготовке не указывать профиль, форму обучения, а просто, например, указать психолого-педагогическое образование на будущее, если вдруг студент захочет поменять профиль или перейти на заочную форму обучения, чтобы не заключать доп. Соглашение? Нет, в предложении, размещенном заказчиком, прописывается конкретное направление подготовки и профиль. Но в договоре о целевом обучении в случае вашего зачисления имеется возможность изменить профиль по согласованию с заказчиком при наличии вакантных мест в вузе. Да, поэтому тоже хорошо подумайте, на какую специальность вы хотите участвовать в конкурсе целевой квоты. Заранее это, пожалуйста, посмотрите. На сайте у нас висит полная табличка, на какой специальности, сколько мест по целевой квоте выделено. И потом вы сможете увидеть, какие предложения сделали заказчики, и уже соотнести это все. Следующий вопрос. Если на одно предложение заказчика несколько заявок от абитуриента, как и кого выберет заказчик? В данном случае не заказчик будет выбирать, а будет производиться зачисление по конкурсу. Заказчик у нас размещает предложение, на которое откликнуться могут несколько абитуриентов на заключение одного договора. Соответственно, конкурс в вузе будет проводиться по баллам. Кто набрал больше баллов, тот и будет зачислен. Здесь еще тоже обратите внимание, очень часто бывают вопросы, что если это квота, то можно с любыми баллами прийти. Дорогие абитуриенты и родители, преодолеть минимальные пороговые значения по ЕГЭ – это все равно необходимо сделать. И набор ЕГЭ тоже должен соответствовать тем, которые заявлены у нас в табличке на сайте. Легко можете посмотреть, называется она «Количество мест на бюджетные места». Можете уже ориентироваться, сейчас как раз идет период сдачи ЕГЭ, какие минимальные баллы вам необходимы. Но, конечно, чем больше баллов, тем больше шансов поступить. Следующий вопрос. Если абитуриент заявился на целевое, сохраняется ли право на поступление на общих основаниях? Может ли абитуриент подать на целевое в один вуз, а также участвовать на общих основаниях в другом вузе? Разумеется, параллельно с подачей заявления и заявки на целевое обучение, абитуриент имеет право подать заявление о приеме на общих основаниях в 5 вузах по 5 направлениям. И здесь тоже, дорогие абитуриенты,
Бывают случаи, что некоторые рассчитывают быть зачисленным в одно место по целевому, в другое место по общему конкурсу. У вас так сделать не получится, потому что все вузы работают с так называемым суперсервис, который видит все ваши движения, все ваши документы во всех университетах страны. Поэтому если были какие-то коварные планы, они не осуществятся. Следующий вопрос. Можно ли абитуриенту подать заявку, поступить, но не заключить договор? К сожалению, это будет наказуемо, потому что после зачисления, как было уже выше сказано, отступлю немного, при подаче заявки абитуриент дает согласие, то бишь обязательство заключить договор о целевом обучении в случае зачисления. И после зачисления отказаться гражданин может от заключения договора о целевом обучении только со штрафными санкциями. То есть должен будет возместить материальные расходы за год по нормативу за обучение. Да, здесь тоже еще хотелось бы, наверное, добавить. Помните, что если абитуриент-целевик несовершеннолетний, тогда родители дают согласие, 2 раза дают согласие. Сначала на подачу заявки на целевое обучение, а потом оформляется еще согласие на заключение договора. Это без нотариальной заверенности, это просто документ, который вы даете в университет, но это не означает, что он не имеет юридической силы. Он имеет юридическую силу, и ответственность вы по ней тоже будете нести. Поэтому тоже очень внимательно. Сразу тоже все документы проверьте, все ли у вас соответствует. Следующий вопрос тоже перекликается с предыдущим. Может ли абитуриент поступить на целевое, а потом отказаться? Ну, в принципе, уже ответила. Ну, отказаться-то можно, да, но Отказаться-то можно, но с вы санкциями. будете, во-первых, заплатите штраф, а во-вторых, будете отчислены с бюджетного места с переводом на платную основу при согласии. Но здесь еще помните, что есть понятие комплектования группы, и Да, если могут отсутствовать да, в платные группе места. даже платные места могут отсутствовать, поэтому здесь очень аккуратно надо быть. Следующий вопрос, скорее всего, от родителей. Если вдруг ребенок поймет, что это не его профессия, сможет ли он не отрабатывать? К сожалению, существенным условием договора о целевом обучении является обязательная отработка. Минимум это 3 года, максимум 5 лет. И не отрабатывать по окончании обучения по целевому приему и целевой квоте абитуриент, выпускник уже не имеет права отказаться. В этом случае будут наиболее существенные санкции. Придется возмещать расходы на обучение в полном объеме. Да, если кого интересует, есть, конечно, варианты, когда вы не будете отрабатывать, но они очень такие страшные жизненные ситуации есть, они прописаны в 555-м. Но в основном ни один абитуриент у нас еще под эти критерии, слава богу, не попадал. Поэтому, если вы здоровы и завершили, получили диплом, то вам придется отработать у заказчика согласно договору. Следующий вопрос. Если не захочет отрабатывать целевое обучение, то должны ли оплачивать это обучение родители? Собственно говоря, повторяется с предыдущим вопросом. Да. Ну, надеемся, что к моменту окончания университета наш выпускник становится уже совершеннолетним, и родители уже не несут ответственность за действия своего совершеннолетнего ребенка. Соответственно, ответственность за невыполнение обязательств по договору о целевом обучении будет нести сам выпускник, который будет отказываться от отработки. Да, здесь тоже при поступлении имейте в виду, что вы, конечно, родители, но если ваш ребенок совершеннолетний, то документы он подает сам, забирает документы он тоже самостоятельно, и без нотариальной доверенности родители не имеют права осуществлять какие-то действия с его документами. Так ведь? Да. Да, вот это очень часто у нас, к сожалению, ситуации бывают, когда родители по привычке пытаются решить что-то за ребенка без его ведома. Ну и последний вопрос, он легкий, пересекается, наверное, где-то тоже. Сколько по времени нужно будет отрабатывать? Ну, по новому постановлению минимальный срок отработки – это 3 года, максимальный 5 лет.
В старом постановлении не было максимального срока. Здесь вот единственное нововведение – это максимально 5 лет. Ну и тоже, когда вы будете заключать договор, очень внимательно смотрите, какие требования заказчик предъявляет, какую должность он прописывает, на каких условиях вы будете потом отрабатывать. Это тоже все уже заранее будет у вас известно, вы будете это видеть на портале «Работа в России» в предложениях, поэтому здесь не будет никаких таких сюрпризов неожиданных, все заранее согласовано. Ну, на этом у нас вопросы закончились. Я хочу сразу сказать, что по мере накопления вопросов у нас будут продолжаться эти вебинары. Скорее всего, следующий у нас будет уже онлайн, и можно будет задавать вопросы онлайн. Сегодня мы решили сделать эфир в записи, потому что так совпало, что сегодня ЕГЭ. И чтобы не отвлекать ни абитуриентов, ни сотрудников образовательных организаций, будет сделана запись, и ссылка будет доступна и на сайте. Мы также разошлем в те чаты, где у нас находятся ответственные за целевое обучение. Если есть вопросы, также можно их в наш адрес выслать любым удобным вам путем, мы обязательно ответим. И на этом, наверное, будем прощаться. Большое спасибо за внимание. До новых встреч. Ждем вас в Акмолинском университете. Всем всего доброго.